4 способа, как противостоять нарциссу. Представьте себе такую ситуацию, что вы находитесь в отношениях с нарциссом, и вы не можете из этих отношений просто взять и выйти. Предположим, это отец вашего ребенка, или ваша мать, какой-то близкий кровный родственник, или это ваш начальник, а вы не намерены пока работу менять. Меня зовут Евгений Масеев, я психиатр и психотерапевт, и сегодня мы с вами разберем 4 эффективных способа, как противостоять нарциссу, с которым тебе приходится находиться в отношениях. И самое главное, мы разберем с вами механизмы этого противостояния, чтобы вы понимали, почему таким образом вы сможете таки поставить его на место. Если вам эта тема интересна, поставьте лайк под видео, для меня это очень важно. Также подпишитесь на мой канал, чтобы не потерять меня, и мы с вами начинаем. Первый способ противостояния нарциссу очень важно, это выстроение своих границ. И здесь я предлагаю разделить это на 2 этапа. Первый этап, вы просто регистрируете нарушение границ нарциссом. То есть вы говорите, что я замечаю, что ты сейчас пытаешься меня обвинить в своих эмоциях. То есть ты мне говоришь, что это я виновата, что ты рассердился. Ты мне говоришь, что это я виновата, что я, как будто бы разговор начала не в тот момент, не в хороший для тебя, и поэтому ты так реагируешь на это. Вы замечаете в какие-то моменты, что нарцисс нарушает ваши границы, и просто это проговариваете, так чтобы он знал, что вы это замечаете. На втором этапе вы, собственно, уже стараетесь эти границы удерживать. То есть если, например, он повышает на вас голос, вы понимаете, что вы, когда он повышает на вас голос, не можете холодно ему отвечать, вы просто говорите, я отказываюсь в таком тоне с тобой разговаривать. В чем плюс вот этой вот двухэтапности? Дело в том, что если, предположим, нарцисс вам говорит, что я не пойду к твоим друзьям, потому что они все идиоты и бараны, при этом он на вас кричит, и он знает, и вы знаете, что когда он повышает голос, вы как-то теряетесь, сковываетесь, вам сложно что-то ему ответить. И если бы он разговаривал нормально, вы бы ему сказали, послушай, там никакие не идиоты, не дураки, какие твои претензии, давай как-то с тобой поговорим. Вы готовы были бы к конструктивному диалогу, но он к нему не готов. Он кричит, таким образом он вышибает из-под вас способность нормально разговаривать. Так вот, если вы эти вещи в себе сначала просто замечали, если вы замечали, что вот ты сейчас на меня действуешь так вот разрушительно, манипулятивно, то позже в прохладной обстановке, предположим, пока вы были на работе или там, когда вы где-то гуляли и размышляли, вы можете придумать вашу стратегию ответа на такое нарушение вашей границ. В следующий раз, когда он будет кричать, я просто ему отвечу, я в таком тоне с тобой взаимодействовать отказываюсь. Просто этот разговор дальше продолжаться не будет. Второй важный момент в противостоянии с нарциссом – это уважение к тебе. Ты должна уважать себя, и он должен тоже уважать себя. И тебе важно замечать, когда в ваших отношениях есть вот эти элементы просто обычного такого неуважения. Предположим, он постоянно тебя перебивает. Я сейчас не говорю о таких ситуациях, когда вот 2 человека как-то возбуждены, о чем-то увлеченно говорят и разговаривают наперебой. То есть перебивают друг друга просто потому, что переполнены эмоциями. Нет, я здесь говорю о ситуации, когда он или она перебивает тебя намеренно для того, чтобы избежать какого-то важного разговора. Или для того, чтобы перевести просто фокус внимания на себя. Ты говоришь о том, как у тебя прошел вчерашний вечер, он говорит, да, точно, и мой вечер вчера прошел, и начинает говорить о себе. То есть вроде бы он поддерживает твой разговор, только фокус внимания переводит с тебя на себя. Или в твоих отношениях неуважение к тебе может проявляться в том, что этот человек постоянно опаздывает. Каждый раз, когда вы с ним договариваетесь, он опаздывает на 15-20 минут. К этому моменту ты сидишь уже с такой злостью, с каким-то возмущением и напряжением, а он приходит и говорит о том, что, подумаешь, были пробки, часы у меня остановились, еще что-то. А мы знаем, что нарциссы любят ответственность за все свои ошибки какие-то, всю свою вину перекладывать на окружающих. И вот он говорит, что, мы же с тобой близкие люди, это же не деловая встреча, подумаешь, опоздал там на 20 минут, ничего страшного, давай дальше, в общем, с тобой как-то разговаривать. В такой ситуации он находится в более выигрышной позиции, потому что ты сидишь переполняемое возмущением, которое ты удерживаешь, и много сил на это утрачиваешь. А он ведет себя так, как будто бы, я такой ценный и важный человек, что меня могут тут ждать даже 20 минут просто так вот. Поэтому, если уж тебе приходится взаимодействовать с нарциссом, находиться с ним в каких-то отношениях, то тебе очень важно уследить за тем, чтобы он тебя уважал. Чтобы в ваших отношениях присутствовало какое-то элементарное, обычное человеческое уважение. Фокусируйся на этом и не позволяй себе уступать. Потому что часто бывает, что жертва нарцисса думает, ладно, подумаешь, но не буду сегодня поднимать здесь скандал, не буду там о чем-то говорить, не буду обострять углы. Очень важно просто замечать те вещи, которые происходят в ваших отношениях. Это само по себе позволит тебе проще на последующих этапах более эффективно противостоять ему. Третий момент в противостоянии с нарциссом очень важный. Тебе нужно заботиться о себе и любить себя. Тебе нужно не позволять нарциссу изолировать тебя. Вот как обычно бывает. Ты со своим мужчиной собираешься идти к своим друзьям, но ты видишь, что у него сейчас началось всего какое-то такое капризное поведение, он там придет, там будет много пассивной агрессии, он или будет сидеть какой-то надувшийся, или он будет всех оскорблять, как-то саркастически подкалывать, тебе будет за него стыдно, ты получишь себе такой неприятный вечер, кучу какого-то такого неприятных эмоций, ты думаешь, да может никуда я не пойду. Все, нарцисс выполнил свою задачу, он тебя заизолировал. Весь нарциссический ресурс, который ему нужен от тебя, ты дашь ему.
Ты не проведешь этот вечер со своими друзьями, ты проведешь этот вечер с ним. Поэтому тебе надо понимать, что если ты уж понимаешь, что тебе необходимо общаться с нарциссом, ты должна быть с ним пока в этих отношениях, то ты не можешь идти по пути снижения вреда. Потому что, находясь в отношениях с нарциссом, невозможно вообще полностью избежать вреда. Да, он будет себя так мерзко по-скотски вести, но тебе важно все-таки получать то, что ты можешь получить от жизни. Тебе важно любить себя и получать удовольствие. Тебе нужно пойти к друзьям, тебе нужно понимать, что да, он будет сидеть там где-то в углу надувшийся, все будут обращать на него внимание, все будут как бы тебе спрашивать, а что с ним случилось. Неважно, ты туда идешь для себя. Тебе важно получать все, что ты можешь получать от жизни, даже если тебе необходимо находиться рядом с нарциссом. И четвертый способ противодействия нарциссу — это подкуп. Это такой очень высокоуровневый дипломатический способ. Если ты находишься в отношениях с нарциссом, то ты же понимаешь, что одна из очень важных вещей, которые он получает в этих отношениях, это нарциссический ресурс, который он берет от тебя. То есть нарцисс вот эту внутреннюю какую-то неустойчивость и тревогу компенсирует взаимодействие с тобой, получая от тебя какие-то сигналы внимания, сигналы его ценности и так далее. И он, как правило, берет этот нарциссический ресурс такими способами, какими он может это взять, не всегда удобными тебе. Так вот, тебе нужно эти неудобные способы передачи нарциссического ресурса заменить удобными для тебя. То есть, грубо говоря, покормить его эго для того, чтобы он не пытался тебя как-то разрушать и разрушая получать этот нарциссический ресурс. Пример. Вам нужно вдвоем с ним идти на какой-нибудь корпоратив, конференцию, куда-то, где будут ваши друзья. И вот ты уже видишь, что он сидит какой-то обиженный, надувшийся, и ты понимаешь, что вы туда придете, он всех будет как-то или подкалывать, или сидеть с каким-то таким больным лицом, грустным, чтобы все спрашивали тебя, в чем дело, ходили вокруг него. Таким образом он будет получать вот этот нарциссический ресурс, он будет находиться в центре внимания. Понимаешь, что это не в твоих интересах. Для тебя туда важно пойти, вам важно почему-то пойти туда вместе, и ты не хочешь там, чтобы вот он портил тебе настроение, чтобы он вообще портил всем настроение. В этот момент ты можешь покормить его эго. Ты помнишь за то время, что вы с ним общаетесь, на что он особо падок. То есть ты можешь сказать, что послушай, ты знаешь, а там все тебя ждут, там все хотели узнать, вот у тебя очень такие вот есть какие-то достижения, как ты на прежней работе своей работал. Ты знаешь, что там, вот эта женщина про тебя спрашивала, придешь ты или нет. Таким образом, проявив определенную толику творчества, вы можете получить рядом с собой не нарцисса, который находится в такой мрачной, темной, угрюмной фазе, а такого вот распрекрасного нарцисса, с которым, в принципе, можно и куда-нибудь на раут сходить, куда-нибудь там на корпоративе его показать. Вообще, находиться в отношениях с таким токсичным нарциссом, который тебя вот абьюзит и разрушает, это такая достаточно неблагодарная работа, потому что, зачем проживать свою жизнь в постоянной борьбе с человеком, если можно с ними не общаться. Поэтому, конечно, в ряде случаев стоит с таким человеком просто перестать общаться. Но опять же, вот эта вот рекомендация, что беги от него, роняя тапки, это не должно быть каким-то единственным способом выхода из этой ситуации. Потому что, опять же, это лишает вас свободы. Очень скоро может оказаться так, что как только ты в человеке видишь какие-то нарциссические черты, ты сразу с ним прекращаешь всяческое общение, а потом оказывается, что ты вообще как бы ни с кем не общаешься. Учитывая то, что нарциссические черты сейчас есть почти у всех людей. И если ты будешь на это реагировать с уходом из этих отношений, это будет тебя изолировать, это будет дезадаптивно для тебя. Поэтому иногда очень важно уметь или хотя бы научаться способу противостояния с нарциссом, так чтобы в этих отношениях можно получать было все то хорошее, что они могут тебе дать, и противостоять всему тому плохому или разрушающему, что в этих отношениях нарцисс может тебе предложить. То есть, грубо говоря, неплохо было бы освоить высокое искусство ненасильственного общения с нарциссом. Если у вас есть тяжелый, печальный, горький или интересный опыт общения с нарциссом, поделитесь, пожалуйста, в комментариях, как вы ему противостояли. Возможно, в вашем опыте были какие-то такие изящные творческие способы противостояния, которые как-то позволили вам в этих отношениях еще и получить что-то. Это было бы интересно. Если вам эта тема интересна, в принципе, она вас волнует и видео понравилось, обязательно поставьте лайк под видео, я буду вам благодарен. Подпишитесь на мой канал, чтобы не потерять меня. Можете этим видео поделиться в своих соцсетях. Берегите себя и своих близких, и до встречи в следующих выпусках.